пробуждении телесного сознания божественного дитя привычные вещи во сне раскрываются новыми глубинами смысла, и когда то осознает дитя, пребывающее в одеждах плоти, сакральные связи духа и тверди укрепляются еще более глубоко. И в явлении праздника Рождества Христова мы зрим это торжество вхождения нового ара духа, души в плоть и твердь мира, что приносит всеобщее всеохватное обновление жизни. Продолжая укреплять структуры раскрытых врат божественного ара сердца, мы еще более укрепляем единство триады Дом, который лежит в основе самой жизни и ее перерождения. И в том мы настраиваемся вновь со всеми инструментами духа триады Дом, со скипетром, державой, ключом крестом вознесения, развития, со всеми другими инструментами, продолжая раскрывать в них новые качества, возможности и силы. Мы настраиваемся с расширенными материнскими покровами любви, сетями матерей мира, Богородиц, богини вечности, глубже смыкая сияниями безусловной любви все бытие от альфа до омега. Мы настраиваемся с единым крестом Христа и всеми его слоями и аспектами, истинным нательным крестом, выявляя его истинное значение как сакрального ключа, раскрывающего врата Вознесения и смыкающего миры, объединяя все аспекты триады Дом, вихре пространства и времени. Мы настраиваемся с Вифлеемской звездой, которая разгорается все ярче в небе, сонастраиваемся со звездой надежды и всеми уровнями звездчатых структур, мер, поддерживающих восприятие реальности, управляющими ее преобразованием. Мы сонастраиваемся с мечами управителей токара света и хаоса, инструментами хранителей основ, титанами духа, ключами управления вознесением, миротверия и плоти. Мы настраиваемся с алмазным колоссом, опорой проявления, цитаделью духа, сетями световых космических храмов, сетями арктурианского коридора, укрепляя структуру единого алмазного, золотого, маргинального тела Христа. И в том продолжаем еще глубже смыкать все поля и уровни, позволяя силам и службам божественной любви еще более глубоко обнимать поля телесного сознания дитя. Мы настраиваемся и с богами и творцами, основателями, титанами, хранителями основ, богами Олимпа, всей обновленной расширенной Аранеохрисмета, божественными образами Отца и Матери, управляющими процессами единых телесных родов, и продолжая совести преобразование структур ароматерии в проявлении сакральных разломов, разрывов и в обновлении программных структур матрицы ядротвердия мы настраиваемся и с программами Аратанграмма, Аракуба Метатрона, всеми паттернами сакральной аргеометрии, программными пакетами РНЛ-цифрокодов, частотами арасвета звука, ключом Аракадуцеем, Арангхом и другими сакральными ключами перехода. Мы настраиваемся и с расширенными построениями святого РНЛ Духа, Архангелов, Архей, всеми пламенами, частотами, качествами аспектов РНЛ Духа, продолжая проводить усиленные и расширенные РНЛ-плазменные дыхания и сливаться с едиными рождественскими хоровыми пениями ангелов, которые славят единого Бога и перерождение сакрального Дитя Христа. Мы укрепляем и сотворческие связи сердца с едиными сетями святых, Богородиц, учителей Духа, космическими высшими аспектами, кураторами, монадами, с единым космическим братством любви, единство всех душ, крепим в сетях поруки, еще глубже смыкая в том объятии любви всех сил служб Творца. Мы настраиваемся с построениями Духа, которые отражены в образе ели, продолжая раскрывать сакральные образы Рождества, Нового года и усиливать сияние звезды Христа, и крепя еще более глубоко все сакральные балансы, силы раннего света и черноты, всех аспектов Отца и Матери, процессы созидания и разрушения, и все полнее и глубже осознаем значение и роль каждого сознания в едином мире бытия, и искренне в том всех и все, а значит великого Бога, благодарим.
В раскрытии сердечных врат смыкаются небеса и твердь, духовное и материальное, разум и ум, и божественное дитя все глубже пробуждается, возвращая вновь память о сути бытия и своей роли в сакральной триаде. Дом. Все глубже осознавая взаимосвязь внешнего и внутреннего мира, влияние состояния сознания на сновидческую реальность, дитя все ярче входит в роль осознанно дышащего сотворца божественного сна. И в особый миг Рождества Христова, когда коллективное сознание душ наполняется радостью, надеждой, добротой, единому дитя легче открыться сиянием безусловной божественной любви, непрерывным потоком, льющейся с небес. Но согласно закону равновесия, принять в себя можно лишь то и столько, сколь есть внутри тебя самого. Потому преображение единых полей телесного рассознания – великая возможность укрепить сакральные связи духа и материи, ра и ара бытия через коллективное дарение и пребывание в состоянии любви и радости. Раскрытие врат сердца в полях божественного сна через зону перекрытия ра-ара бытия маргинального тела образовался новый кристаллический слой, через который божественное сознание и силы службы любви еще глубже вошли в пространство ра-материи и закрепились в них, а тем еще более укрепились объятия любви сакральной триады Дом. Эти объятия и энергии безусловной божественной любви предстают в образе рождественских ара-покровов, что в сути обновленные поля и решетки Христосознания, сети арены поруки, еще более глубоко и полно обнимающие все воплощенные души единого дитя, поддерживая их в процессах очисток, перенастроек и перерождения под Христобытие. Сияет единый крест Христа, представленный на множестве слоев, от уровней духа до уровней нательного деревянного креста. Сияет обновленным белым светом, который символизирует чистоту и свободу от всех искажений, интерпретации путей и учений Христа, представленных во сне. Как и сияет яркая Вифлеемская звезда на небосводе, отражаясь в каждом открытом сердце и направляя в едином пути вознесения. Наполняясь безусловной любовью божественных Отца и Матери, представленной через множественные сакральные образы и сети матерей мира, Богородиц, всех святых, дитя еще ярче отражает эту великую любовь в себе и в том перерождается, как Христос, до плоти тверди в новой глубине. И сегодняшняя медитация, родные, названа как «Рождественские ара-покрова». И начиная медитацию, мы принимаем послание Ара Напалма, который также несет и раскрывает новые процессы глубинных очисток, трансформаций, доходящих до плоти и тверди. Божественное око зрит из глубины сердечной человека, а управляет всем Святой Отец на троне, четко уверяя: здесь быть не может никаких, даже малых, погрешностей, ибо ориентиры духа выставлены, и любовь все озаряет. Но шаг за шагом мы движемся неумолимо к финалу сна. В том каждый вдох и каждый выдох определяют качество, а потому наклон оси ведем в строжайшей выверке вора. Меняются магнитные характеристики угла, наклон решает. И в полях росна заменяются сюжеты, сшивка незаметна. Грандиозные работы проведены и филигранные сцепления. Так постепенно, незримо для умов, перетекаем и телами. Знай, у рельсов Родороки нет конца, ибо соединены с ара. Но чтобы плавность не нарушить, нужно очистки и у дна. Открыли доступы к тяжелому опыту, где все еще борьба. Расчистить путь дитя здесь поможет лишь ара-напалм, сжигая безжалостно все игровое, что подлежит стиранию. Уже запущены процессы, и арапушки зарядили огнем, чтобы пробивать последние завесы в сознании дитя Бога. Да, ты устал, то понятно, сложная игра, и много пострадала, и долгожданное спасение приходит в самые низы. Ура! Ура! Звучит каскадным эхом, души принимают этот дар.
Ура, встречаем огненную стену из самого горячего огня. Вам то вести, храня священные балансы, ара, соратники, без устали любя, дорогу домой для душ так расчищаем. Благодарим, родные, за это послание и глубже сонастраиваемся с процессами огненных очисток, огненных исцелений и пробивания сложных проблемных мест в структурах единого тела, в матрицах материи. И мы сонастраиваемся в том с энергиями напалма, всеми инструментами духа и укрепляем единое построение со всеми силами и воинствами любви, со всеми ратниками, воинами духа, со всеми лучниками и гренадерами, всеми другими службами, которые ведут специфические очистительные работы в глубинах матриц материи. И продолжая развивать и свести эти темы, эти процессы, мы принимаем послание рождественской канонады, что в сути схоже с этими уже обозначенными процессами, но представляет более торжественную часть этих процессов. Приветствуем сакральное дитя в любви и вдохновении. Его приносит видение великих празднеств в данный миг. Сияющее око сердца зрит все то, что скрыто от сознаний, настроенных на восприятие лишь материальный мир. Когда горят в груди огни любви в свободном дыхании, сердца всех душ особо чувствуют единство в вознесении. Любовь ведь суть всего, радость, естество каждой души. И они сплачивают все «я» в едином духа построении. Настройся на образ сакральной рождественской ели. В ней узри построение всех душ Христом объединенных. На макушке ели горит звезда Христа, звезда Вифлеема, как указывающая всем путь маяк и цель вознесения. Еловые ветви, устремленные к звезде, сливаясь в ее точке, будто разверзают пространство, покрова ночи срывая. Божественный рассвет приносит пробуждение в отверть. Чем ярче ты разжег в себе любовь, тем видишь суть яснее. Узри же сбор всех сил божественной любви вокруг земли и ощути миг торжества, что наполняет все сияющие лики. Новым слоем проходит рождение Дитя Христа во плоти, закрепляя достижение Духа, что рождали все, неся дары. Утверждая это, начинаем рождественскую канонаду, то праздничный фейерверк в тонких полях миража. В нем отражение особой радости, той, что внутри родилась. В радости и торжестве, укрепляя успех, даем для нового старт. И мы благодарим, родные, в том всех соуправителей этих процессов, еще более глубоко укрепляя настроенность и связанность со всеми силами и службами любви. И наполняемся еще более глубоко этим торжеством, состоянием внутренней радости, праздника, обновления жизни, которое может проходить как ярко, так и тихо, глубоко и спокойно, но тем еще более полно затрагивая множественные струны души и раскрывая спектры этих состояний радости, любви, обновления жизни, мы позволяем через себя всем божественным силам и службам любви проводить эти потоки энергии и глубже реализовывать все программы перерождения и выстраивать все мосты смыкания и Бытия. И в сути осознаем, что этими мостами являемся мы сами, ибо частью сознания пребываем в состоянии Нео, другое состоянии сна. И в том стоим, сохраняя тела и
дабы сомкнуть два берега этой реки жизни и помочь всем душам перейти в состояние сознания единства и любви. И продолжая нашу медитацию, нашу работу, укрепляя объятия божественных Отца и Матери через рождественские покрова, мы принимаем послание рождественские перезвоны. Встречая рождественские переливы на нового звучания света, чарующий восход все больше наполняет грудь живой плоти, и радость, что знакома силой чистоты всем людям с детства, стучится, словно ключ святой воды, любому возрасту земли. И человек, как отражение всех миров, разносит звуки всюду, так становясь сакральным языком творения, что все целит. Рождественские звоны временем горят, как солнечное чудо, ведь ныне зазвучало солнечное тело Люда из святой земли. Твоя осознанность желания примкнуть к звучанию бесценна, ведь подле колокольных переливов запускаем трубный глаз. Живое колесо метаморфоз кружится в танце песней вечности, движением огня водою, запуская в разворот живой обсидиан. Великое славление сердечным перезвоном наполняет глуби. По радуге огней, шагая через звуки ступеней пламенной любви, переливается родник внутри живого человека, единяя в духе, звезду надежды обновляя на звезду восстановления земли. Столица мира пышет огненным дыханием, ширя аэрообороты. И там, где зазвучало солнечное тело, планетарное уже зовет. Рождественские звоны призваны структурой временного хода. Цвет реализации восходной подтверждает нынче люд земной. Живая радость расширения любви, что неразмерно всюду. Пусть даже трубы возвещают новый строй в плоти на этот раз. Все счастливы, ибо иного не дано рождению огненного чуда, спускающего аэроразворотом в тверди пламенный фундаментал. Благодарим, родные, за это послание, за эти настройки и потоки. И сонастраиваемся с этим единым сердечным перезвоном, с новыми звучаниями любви, которые через светозвук утверждают новые порядки, новые программы жизни, новые состояния, новые перемены, которые отражаются на всех уровнях полей росна, всех уровнях полей единого сознания, как новыми идеями, новыми проектами, новыми решениями, которые принимаются на основе любви, единства. И так утверждается в самой тверди, в проявленном мире основа нового сознания, нового Христа бытия. И все то проявляется в едином взаимодействии всех душ, всех сознаний, всех сил любви. Потому осознаем в том и свою ответственность за эти процессы, осознавая свой вклад и вклад каждой души, всех и все за все благодаря. И далее мы продолжаем нашу работу, принимая послание хранителей врат Междумирья, глубже укрепляя Ра и Ара сны. Приветствуем, сакральное дитя, крепя объятия в любви. Чем ярче сердце свет, тем крепче меж полюсами связь, тем крепче смыкание разума и ума телесного во плоти, и через окно своей души все четче видишь и слышишь нас. Внимание твое на врата сердца вновь направляем мы, раскрыв их шире, укрепляем стабильность состояния их. Взгляни в себя, и в глубине узришь ты звезды, целые миры. То видишь отражение большого в малом, ибо все едино. Осознай полнее в этом роль божественного сердца, что раскрывает ярче силы в момент смыкания полюсов. В нем все сильнее дышит вечность в сиянии безвременья.
В нем перекрестки судеб и миров сливаются в ара-ноль. Ты ныне закрепляешь в теле дыхание, состояние кванта, становясь стабильным постоянным порталом токов духа. Осознай же значимость свершения сего, божественное дитя. На его основе все силы любви еще ближе к тверди сна. Через укрепление сердца врат Отец вершит весь переход, направляя ход времен и судеб, рычаги все проворачивая. Погрузись, замирая сердцем, в его божественный покой. В том собой соединяешь мир сна и квант, время и вечность. Так истина все более тает грань меж в едином служении Творцу. Ведь в сути мы вечный свет любви, и мы всегда все вместе. Благодарим за послание фокусировки, родные, глубже сонастраиваясь с божественным сердцем, раскрывая еще более его силу, его возможности и укрепляя в том великое единство всех душ, всех их подвигов, всех даров, которые были совершены когда-то в прошлом или в будущем, и в том великая сила и ценность квантового дыхания сердца, ибо оно дышит вне времен. И все подвиги, все дары духа душ, все они едины, сакральным, вечным сейчас. И еще более смыкая все эти качества духа, все дары, все подвиги, мы укрепляем единого Христа, единого Арнеу Колосса и продолжаем этой единой силой завести процессы телесных родов. Далее, продолжая нашу работу, мы принимаем послание Божественной Ара Матери. Приветствие тебе несу до фокуса телесного сознания, а сердце ни на миг не переставало объятия дарить. Воистину одно в этой простоте великие глубины. Чем более просыпаешься ото сна, тем ярче это зришь. Миры сна — это матрица, что соткана из света звука, что кодами плетет сознание Отца структуры строя, а чувственное восприятие реалий через сердце и тела являют материнские энергии через ноты ре, фа, ля. Узри в том шире, как сильно влияние сознания твоего на восприятие мира сна, что, наполняя, оживляет код. Когда вошел в программу осознания до разделения, заменил сознание единства на деление в ночи глухой. Но ныне, возвращаясь вновь в единство свет любви, ты им наполняешь сердце изнутри и все телес поля, а с этим все энергии, что пронизывают сознание и мир, вновь видишь объятиями моими, объятиями Ара-Ма. Лишь вспомни, что в основе мира великая любовь, и что по своей природе ты не грешен, а свят и чист. В любви нет разделений и нету осуждения никакого. Ощути всю красоту истинной любви и ее в мирах неси. Сей светлый миг Рождества Христова во плоти тела креплю полней объятия с тобой, божественное дитя. Ощути, как окутывают мир материнские ара-покрова, сплетая крепче великую всесвязность Аранео дома. И мы благодарим за это послание, за фокусировки, и через слияние с настройку с Божественной Матерью еще более укрепляем состояние единства и всесвязности всех и всего, подобно тому, как единый океан жизни, сознания объединяет все капельки, так и Божественная Мать полями жизни объединяет
все ядра, все фокусы сознаний, являя многообразие жизни в триаде «дом». И продолжая утверждаться в этом осознании, утверждаться в сознании единства и делая его основой триоди «Я», мы продолжаем обновлять все программы жизни, укреплять все те РНЛ-поруки, поддерживая все фокусы души в этих перестройках, переходах, единых породах. И чем крепче эти объятия любви, чем ближе покрова Божественной Матери окутывают землю телесное сознание дитя, тем стабильнее его сознание, тем стабильнее проходят все процессы, а значит, более мягко для всех и всего. И укрепляя еще более это состояние единства и любви в сиянии светлого Рождества, в сиянии звезды Вифлеемской, звезды Альтера, мы продолжаем свести все работы, укрепляя единство миров и еще более укрепляя структуры врат Божественного Сердца, спасая и позволяя всем душам подняться через них. Благодарение всем и всему, родные, благодарим все силы и службы любви, всех богов, всех архангелов, ангелов, все силы Святого Духа. Благодарим все силы сияющих космосов, кураторов. Благодарим все души, благодарим любимую Нику и каждое сияющее сердце, ибо все это частички единого великого и неделимого Бога великой любви. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя великой любви. И до новых встреч, родные!